Въезжаем в новый день, в новый влог на коляске. Всем привет! Вот и начинаем мы новый день, как я уже сказала. На часах у нас 8:30 утра. Макарушка где-то в 7 проснулся. И проделали мы все с ним утренние процедуры, умывашки, переодевашки, массажи. Естественно, потом кушает он. Ну а затем уже, например, может уснуть сразу, а может и нет, и, так скажем, разгуляться. Вот он немного погулял, начинает уже плакать. Ну, как плакать? Он не плачет. Плачет, я считаю, это когда ребенок слезы, да, а здесь это постоянно какие-то кряхтелки, это крик, естественно, у нас бывает. Я не говорю, что у нас там прям все идеально, и ребенок не плачет. Нет, плачет, ну, вернее, кричит, кряхтит, да, вот если это так называть. Вот, все бывает, по-всякому бывает. Животик этот, естественно, без конца беспокоит его, от этого и беспокоимся мы. И я, значит, с ним, естественно, утром это все там походили. На руках с тех пор, как я помыла колеса коляски, не хочется мне, если честно, укачивать, потому что так вот, видите, у меня руки как-никак все равно свободны. Я могу отойти куда-то, я могу выпить таблетку, я всегда пью этот свой, для щитовидки натощак нужно каждый день. Вот, я подошла, чайник включила, ну, то есть, и все равно руки у меня развязаны. Да, я качаю туда-сюда коляску, но, тем не менее, ребенок на руках у меня не висит. Это намного удобнее, чем когда носишь постоянно на руках. Поэтому спасибо огромное, не устану говорить всем тем, кто подсказал, что коляска очень хорошо выручает. И да, действительно, я просто не могла себе раньше это представить, когда мы ее купили для Златы. Мы жили в другом совсем районе, в маленькой двушке, и там было очень мало места. Там даже при большом желании я бы и на ней не развернулась нигде, не покатаешь там ее. Поэтому я со Златой не использовала коляску. А вот сейчас, тем более квартира действительно метры позволяют, почему бы и нет, не облегчить себе жизнь. Так что прибегать будешь к чему угодно, всяким способом, лишь бы только ребенок не плакал, у мамы было больше свободного времени. Лежит и тоже не засыпает, глазенками ловит окно, оглядывается назад, поэтому я подняла этот верхний купол, чтобы ему было там темнее, а то лежит и смотрит, где же этот свет, где это окошко. Ну, в общем, качала я качала и укачала его, все, он уснул. Я не перекладываю потом в кроватку, не вижу смысла, спит в коляске, вот пусть и спит. А после завтрака я начинаю готовить. Я хочу сегодня приготовить борщ. Да, с борщом, конечно, немного дольше, как бы сложнее, если сравнивать с супом. Но, если честно, за вот это все время уже эти супы, хотя я разные делала, поднадоели, как-то приелись. Поэтому уже прям я хочу борща. Вот, прям и Лёша говорит, да, с удовольствием бы поел. Поэтому готовлю борщ. Все сейчас почистила овощи, но Лёша дома, то есть если вдруг что, заплачет Макар, то у меня, как говорится, нянька тут же на подхвате. Ну и то, как бы, знаете, наверное, все-таки он уже чувствует меня, что ли, я не знаю, по запаху или как, то есть, потому что, как это объяснить, Лёша вот носит его на руках, и все равно он умудряется у него кричать, плакать, стоит взять мне на руки, то все сразу замолкает. Хотя какая вроде бы разница? Руки, носим туда-сюда. Нет, поэтому я сегодня готовила. Несколько раз приходилось отключать эту готовку. Ну, например, если я знаю, что я сейчас отойду, и зажарка может пригореть. А вот, например, мясо на бульон, оно варилось, я не отключала. Так что я этот бедный борщ варила намного дольше, чем раньше, чем обычно. Сварила уже узвар, компот, сушка у меня была. У меня борщ на свинина, то есть это косточки мяса на кости. Отправляю уже картофель, сделала зажарку, и когда мясо варилось, я отварила 3 картофелины, так мама делает, давно что-то я это так не делала. Варится вместе с мясом, несколько картофелин, и потом их кидаю в зажарку, и сейчас с помощью толкушки я ее разомну,
и тогда получается такой, знаете, густой-густой борщ. Я не люблю, когда супы и борщи прозрачные, когда вот прямо, знаете, вот бульон прозрачный. Мы любим густые, чтобы они были такие насыщенные, нажористые. Вот поэтому я делаю и кладу, не жалею овощей, ну и в то же время же говорю, чтобы вот именно тогда получается, ну я не знаю, такой какой-то, ну более вкусный, что ли, нам так больше нравится. Поэтому я сейчас все измельчаю, особенно картошку, ну и заодно овощи тоже измельчаются, естественно, с помощью толкушки. Что-то я переборщила с водой, надо убрать, потому что слишком много. Сейчас начнет закипать и все это будет выливаться. А на второе я приготовлю очень просто и быстро, без заморочек. Это макароны по-флотски. Лёша их очень любит, и я этому безумно рада, потому что это так просто готовится, много времени не надо тратить. Вот он фарш, который я сейчас обжарю. Сначала просто, потом добавляю лук, специи, и он любит с добавлением кетчупа. То есть я добавляю еще, он любит когда 2-3 вида кетчупа, чтобы макароны были такие прям оранжевые, красные. Здесь у меня скоро закипит вода, я отправлю, естественно, отварю макароны, и все, потом это все смешаю и готово. Вот он, тот самый нажористый борщ, прям вообще такой обалденный получился, вкусный, мы уже кушали, пробовали, мне понравился. Я перчик болгарский добавила, то есть вот действительно густой, как мы любим. Ну и сразу покажу, уже я приготовила, вот они, макароны по-флотски, вот такие тоже вкусненькие, аппетитные получаются. Если кетчупа не пожалеть, то действительно очень вкусно. Печь я сегодня ничего не буду, там есть Лёше что взять с собой на работу на утро, на завтрак. Я всегда найду, что поесть, поэтому я убираюсь на кухне, помыла плиту, решетки у меня в этот раз чистые, не пришлось их мыть, я этому безумно рада, не нужно лишний раз там что-то где-то тратить время. Все, привожу столешницу, мойку в порядок, и на кухне у меня чистота, вон справа стоят, остывает мое все приготовленное, борщ, макароны по-флотски и компот. Только нужно привести пол в порядок, потому что где-то какие-то пятна, когда свеклу терла, то летели брызги эти фиолетовые, поэтому все это сразу за собой убираем, собираем, и все, и я довольна. Я и приготовила, и порядок на кухне. Пошли мы гулять. Наша коллекция пополняется всякими баботиками. Тетя в аптеке сказала, зачем вам баботик, если у вас есть этот Симилак, как это называется? Ну, вот этот первый, который мы взяли. Симплекс. Симплекс, да. Вот, мы сказали, нет, тетя, давайте нам все, что у вас есть. Да это просто это ужас какой-то. У нас такой здесь цирк. Сколько хочешь, да. Но она имела в виду, что там действующее вещество одно и то же. Говорит, зачем вы берете это шило и мыло? Я говорю, давайте. Вот главное, чтобы было написано баботик. Вот вы нам писали, там в Телеграме я задавал вопрос. Тот, 3 вещи. Вот мы все 3 уже купили, посмотрим. Это я взял так чисто по приколу. 155-я соска. Потому что вчерашние, которые мы показывали, соски, он их не взял, хотя фирма крутая, ценник крутой, он их вообще... ну что далеко ходить, вот же эта соска. С чехлами, крутая. Он гоняет, вот эту, даже как будто, знаете, он ее не видит. Ту старую сразу понимает, эту вообще не понимает. У нас их 2. Кому вот. Подарить? Да, вот будет
Это уже 4-я, да? Да. 4-я. Это недорогая, в аптеке висела каким-то мягким надгубником там. Ну, посмотрим. Потом, это ты себе заказывала? Мгм. 176 формочек заказала. Да, у меня те уже старые, такие страшненькие, я решила обновить. Дальше. Заказал я себе 2 вещи. Это все я заказал с ТикТока. Знаете, ТикТок Шоп. Я там смотрю, в последнее время мне попадаются интересные видюшки, ну такие как лайфхаки, и люди там всякое такое, я смотрю, бегу сразу на Wildberries и заказываю себе. Это, короче, такая крутая штука, она вот так вот двигается, здесь тряпочка микрофибра, берешь так, пшикаешь средством или не пшикаешь, например, окна запотели, стекла внутри машины. А слушай, она не фиксируется, да, она какая-то такая, или она так и должна. Короче, вот тяжело дотянуться, ты берешь ее так раз, и вот так вытираешь стекла, лобовое, особенно лобовое. Вот у меня далеко туда тянуться, ну, вот пристегнутая панель, руль, или вот туда. И это вот такая ручка, и, короче, вытирать. Я видел, что сюда пшикают средства, и там, если жирные пальцами, вот. И вторую вещь я себе заказал, это тоже все из ТикТока, ТикТок Шоп. Вот если бы не смотрел бы ТикТок, я бы такого знать не знал, что есть. Много раз мне попадалось, не знаю, такое видели, может, кто видел, кто брал, может, зря я купил. Вообще, эта вещь дорогая, она стоит там несколько тысяч рублей. Но какая-то была акция, и я ее взял дешевле 1000 даже, представляете. Это такая, не побоюсь этого слова, упаковал с любовью роман, хрень, которая бывает двух цветов, черная и белая. Здесь внутри набор специальный, там магниты, там вот такая штука и аппликатор. Короче, суть какая? Клеятся сюда магниты, ставится аппликатор, и он вот это вот самое узкое место в носу раздвигает. И это от всего, короче, там, и от храпа, и лучшего сна, и там самочувствие, и еще для занятия спортом, такое, кстати, многие, я видел, спортсмены, открывается нос, ты дышишь больше кислородом, не ртом, бежишь, например, бегаешь пробежки, чтобы зимой, там, ну и так далее, сейчас попробую открыть, показать. Хочу попробовать, первый раз купил. Они вообще почему-то дорогие, там есть... О, неправильной стороной я открыл. Вот эти аппликаторы, они одноразовые. Видишь, я все перевернул. Короче, вот эти штучки вот тут должны быть. Это разного размера под разную переносицу. И этот такой, ты берешь так раз, он магнитится. И вот сюда куда-то ставишь. Ну, то есть в зеркало смотришь, чтобы не этим. А потом, когда ты поставился, берешь эту штуку, она вот видите магнитная, и вот сюда так чик. На нос одевается, она вот так нос тебя раскрывает. И ты спишь ночью, не храпишь, больше кислорода, лучше. Ну так было написано. Ну вот я сколько смотрел в ТикТоках, мне попадались, люди говорят, да, круто, в комментарии пишут, мы не знаем, как после этого жить. Многие пишут, я там купила своему там парню, он храпел, теперь перестал храпеть. Там. Ну вот такая вот фигня, короче. Вот все наши заказы и покупки. Ну еще это я в Чижике ходил. Марина сказала ей больше сладкое не покупать. А смотрите, что купил. Так. Ну посмотри, Так. импортные какие-то бисквитные штучки. Не, импортные, хорошие. Джинсы Держи. не успеем И покупать. сахара с чаем пить, и масло. Да, запивать маслом. Чай с сахаром и с печеньком. А это с чаечком. Угу. Нельзя нам сладкое, хватит. Мы и так толстожопые. Варим соску Макару на ужин. Сейчас покипит минут 5 и будет готово. А себе мы в обед борщ поели, а макароны по-флотски что-то как-то сегодня не хочется. Завтра поедим. Так вот, хочу сделать яичницу с колбасой, с помидорами и луком. Сейчас масло разогреется, обжарю сначала лук, затем колбаску, ну, там помидоры, яйца. Шкаф, как всегда, открыт. Чего? Ну я тут занимаюсь. Алексей Бариста. Когда ты головой стукнешься об этот шкаф, ты тогда он перестанешь. Так разработано, что я не достаю головой. А, это специально? Лишь когда проектировали кухню. Вот смотрите. Угу. Готово. И у меня готово. Вот, все. Только теперь осталось делать... О, чувствую, мы уже поужинали. У нас там помощник лежит на диване, вякает. Да? Вякалка маленькая.
лежит, мы подушкой обгородили, скучно, ему да. скучно, ну, мы периодически с ним подходим, с ним разговариваем, он нам Привет. что-то говорит. Как тебя зовут? Сейчас он тебе скажет. Пока пили чай, прикатили коляску. Лёша, да лучше не трогай, вот честно, нашего дитя лучше лишний раз не трогать. И, короче, он так лежал соской и уснул. Но мне, знаете, что я хочу сказать? Лёша мастер по укрыванию. Вот прошу его, например, укрыть в кроватке. Он, знаете, укрывает что? Кроватку. Не ребенка, а кроватку. Попросила принести сюда. Он укрыл коляску, но не ребенка. То есть, знаете, он будкой делает. Ребенка плед не покрывала не касается. Объясняю. Когда так укроешь на него, он начинает двигаться, Ну да, это же наш проснется. такой И второе, товарищ, который лучше не трогать. здесь вот он так что воздух ходит, и не жарко, и не холодно. Домик, и не да, потеет, будку не ты будет сделал. потницы у ребенка. И в то же время он не замерзнет. Лайфхак, понимаешь? учитесь, Это, мамочка, да. молодые мамочки, учитесь. Это как, знаешь, Папаня с опытом вам расскажет, как детей укрывать. второго уже дитя. Да, вынянкал первого, а вот второго нянькает. Сегодня много, кстати, на нянька. Скажи правду. Ну, пока я готовила, да. Но только почему-то иногда приходилось мне прибегать на помощь. Ну, не надо было, я бы справился. Да. Да, у нас бывает по-всякому. Бывает очень весело, бывает грустно. Весело в кавычках, грустно без кавычек. Сейчас мы веселые. Ну, сейчас, да, мы поели, попили. Он спит. Красота красотушечная. Про кофе хочу сказать. Вот мы всегда любим делать кофе, люди пишут в комментариях: ой, как вы так молодцы, так вы вкусно, аппетитно делаете кофе, да, и всегда просят ссылку. А я вот всегда с Мариной смеюсь, вот когда мы делали обзор, как-то все так пропустили его, а когда вот так делаем кофе, дайте ссылку, и Марина уже вспоминает, когда это было, лезет, ищет. Ну, В августе было. Да тяжело найти Да. мне. У меня, понимаете, у меня же ссылки нет какого-то такого документа или какой-то папки, где ссылки за все А года. прикинь бы, ты И хранила мне- такую библиотеку, у Ага. тебя там соковыжималка, И мне, поверьте, кофемашина, тоже посылочка. иногда очень сложно найти, ссылки. Вот просите, мне не то, что трудно, там, я не знаю, там, не хочу я. Да я начинаю голову ломать, где ж взять эту ссылку, на какую-то там вещь А образно. еще бывает такой пылесос какой-нибудь вертикальный покажем, пройдет там неделька, Марина на кухне моет, люди пишут: Марина, что это у тебя за новый такой пылесос, а где, а что? Марина, да вот же я обзор делала, и все никто, как-то... или А рекламу пропустили. часто ж перематывают, а потом, когда видят, чё это ой, за интересно. пылесос? Дайте ссылку. А что, какой он хороший, там мощный, Не, знаешь, мощный? например, показывала, вот, например, халат, Василек. Ага. Вот, через 3 дня в этом халате появляюсь в кадре. О, что за халат? А где ссылочка? Да это тот же самый, который 3 дня назад я вам показывала, с ссылочками. О, а давай будем дублировать, значит. вот если в Ого, каком-то я-то ролике задублируюсь. покажем, и потом будем 3 дня подряд показывать это одно и то же. Одно и то же, да. Да, надо вещи потом все переносить. Показала раз, потом хожу каждый день в этом. Да, я так замучу. Это тяжело, конечно, Ну эти ладно. ссылки. Чё, пока ребенок спит, не плачет, накормлен, не беспокоит, каждый занимается своими делами. А какие уж у тебя дела? У меня там много дел Ага, за компьютером, да? за компьютером. А я, честно говоря, так села и не встану. Не знаю. Да, нет, так хочу. А сейчас, может, телек включу. И это отражение моя рука. Синий экран.